Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Нерокен. Сегодня я расскажу вам, как сделать электрический камин в Майнкрафте Pocket Edition. Старая версия. Почему я снимаю старую версию? Потому что новая версия у меня лагает. Когда я снимаю, я бы с удовольствием снимал бы новую версию. Давайте я вам покажу, как сделать электрический камин. Ставим 3 раздатчика вот таким вот образом. Далее кирпичами закрываем их. Вот здесь не закрываем. Здесь ставим липкий поршень и уже тогда закрываем. Перед раздатчиком адский камень. Тут можем вот так вот сделать. Тут вот так, вот так. Тут можем закрыть. Для красоты тоже тут. Тут надо сделать железные решетки. Тут тоже давайте делаем. Теперь таким вот образом делаем. Так. Теперь берем красный повторитель и ставим вот таким вот образом. Красный камень и ставим их вот так. Здесь мы берем красный камень, ставим вот таким вот образом. Проводим вот на это место. Здесь мы берем, ставим рычаг и активируем поршень. Теперь мы смотрим, сколько тут блоков отсюда. 2 блока. Подходим здесь 2 блока, чтобы было все одинаково. И берем красный камень, сюда таким же образом проводим. А сюда мы уже ставим кнопку. После всего этого берем огниво и заполняем в каждый раздатчик. Все. Я все сделал. Теперь давайте, чтобы было все красиво, здесь закроем вот таким вот образом. Так, а вот здесь, да, я забыл. Здесь надо поставить ведро воды. Вот здесь. Теперь давайте что-то в виде камина сделаем вот таким вот образом. Не будем сильно заморачиваться. Вы сами как хотите потом сделаете. Там вот пока сделаю. Просто ради красоты пока что. В новых версиях тоже, наверное, можно сделать такой электрический камин, если захотите. Ну вот, все готово, ребят. Это самый настоящий электрический камин. Давайте нажимаем эту кнопочку. У нас загорается огонь. Если вам надоест смотреть, как горит огонь, вы просто нажимаете на этот рычаг, и вода выходит. Вы все тушит, и вы обратно рычаг, то есть отпускаете. Нажимаем еще раз, загорается, нажимаем сюда, ждем, нажимаем, все, потушилось. Вот такой вот электрический камин у нас получился. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Если не понравилось, ставьте дизлайки. Пишите в комментариях, как вам, мне продолжать снимать или нет, или мне начать снимать на компьютере. То есть ваши идеи, все предлагайте, все прочитаю, на все комментарии буду отвечать. Ну, всем спасибо за просмотр, всем удачи и пока.